Киевский вечер, тихий и спокойный. Ох, а что это гудит? Так это ж генератор гудит. Спасибо россиянам. После сегодняшней атаки нет электричества. Тихий и спокойный вечер. Ой, а это что гудит? А это генератор гудит. О, еще один генератор гудит. Спасибо вам, соотечественники. И вот еще один гудит. И вон там гудит. Ну как, довольны? Молодцы. Возле аптеки вон гудит.